Да, Что да. подписывала? Ну, наша Татьяна, она ладно, тоже ладно, после ладно, суток ладно, вот. пришла. Да. Подожди. 73. 73. Дальше, Саша. 79. Как ее зовут? Ивановна. По -моему, Александр Ивановна. По-моему, это телефон. Но он так же, там куча бумажек было. Хорошо, Нет. хорошо. Давай, подождите, подождите. Чего ждать Ну ладно, все, мы попробуем по этому телефону. Все так. Список есть у вас с членами делиться, чтобы не бежать за ним? нет? у меня, меня это самое, выстегнули из дома, я вообще не это самое. Выстегнули? Ага, mm -hmm. вытянули. Ну а что, нет телефона? Да не нормально, не, я же не спутал. Александра Ивановна, да? Александра Ивановна! Алло! Девушка! А можете мне и рассказать, что у нас произошло? Это журнал. А не ее телефон, да. а вы из Дельничной комиссии 25? А вы не подскажете телефон председателя комиссии, это городская избиратель? Да блин, ну есть же шлен, этот, Все же данные у вас есть. Я, а, а как ее зовут? Мы будем так дольше вызывать. Александра Ивановна. 4888 последний, да? Я понял, спасибо. Нет. Нет. Ну, 48, там... 88. У меня очень много телефонов просто. Ну там у меня я все записано. Я просто звонил какому-то председателю, я не помню. Тюшка, а можно боюсь? немножко так, рассказать? А, не расскажи, Давай, да. давайте спокойно отойдем, вы мне расскажете. Пожалуйста. Ну, я... Вас я... Э, звать Татьяна? Да, так? меня зовут Таня. Таня, ну фамилию не будете говорить, нет? Мне ну, все равно. Ну, скажите фамилию, представьтесь и меня расскажите. Меня зовут Макаренко Татьяна Васильевна. Так, и от какой вы политической силы? Фронт Змин. Да. Что расскажите, где это было, где это произошло, а еще что произошло? Дельница номер 25. Так. Я там член комиссии. Угу. Сегодня мы заполняли документы, то есть подготавливались к выборам. Сегодня это у нас 30 число. Да, 30 числа мы подготавливались к выбору. То есть тихо, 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 тихо. Поступили в бюллетени, которые нужно было пересчитать. Вот. Часть людей пошли пересчитывать бюллетени, часть осталось заполнять документы. Uh -huh. вот. Мы переписывали членов комиссии, uh -huh. вот, все голова, заступны. Вот. Ну и когда вот все эти документы были уже оформлены, то есть подготовлены к работе, uh -huh. вот, надо было подписать документы, которые там, допустим, должны были идти на... Ой, я волнуюсь, я не могу. What? Которые должны были подписываться. То есть сюда были документы. То есть окончательное решение, uh -huh. что там бюллетени сошлись, все, uh -huh. которые записывал секретарь, надо было подписать. Нужно было подписать конверты, документы, uh -huh. которые будут идти на конверты. То есть uh -huh. и куча документов. Ну и так получилось, что в этот, в этот шумок вот когда, наплыв огромный пачками документы, просто люди сидят подписывают, так, так что мы подписали протоколы. Протоколы, конечные протоколы да. подсчета которые, голосов? Да, которые должны будут потом оформляться, после уже... А как вы их заметили? Что там на, на них было написано? Не помните? Во-первых, были... Э, ну, я заполняла угу. документы угу. значит, соответственно, там э, шли... Э, депутаты, которые должны были выбирать, Фамилии депутатов? Да, да. фамилии депутатов, имена, отчества от каких не партий, которые должны были идти uh -huh. в головой, вот. И, соответственно, поскольку я знаю, что я заполняла в этом ажиотаже, мы просто когда вот наплыв документы, мы их подписали, а когда я уже приехала домой, uh -huh. вот, начала вот прокручивать всю ситуацию, вот, подготовка к завтрашнему дню, что мне нужно uh -huh. завтра утром вставать, я сообразила, что мы, мы подписали под... протоколы. Чистые протоколы. Да. Без подсчитанных голосов мы уже подписали протоколы. То есть получается так, что давайте быстрее сделаем, вот, давайте все напишем, давайте вот все подпишем, чтобы завтра меньше работы было. И вот в этом ажиотаже мы подписали протокол. Угу. Так, це відбулося в Чернігові на виборчій дільниці. Номер 25 Номер 25 Тобто, а ви пригадуєте, ви, ви підписували? Протоколы до рады? Там знаете, были... очень много протоколов было, то есть я не могу именно сказать до рады и еще на, на какую А мэры там не прораховывались кандидаты мэры? понимаете, дело в том, что знаете, да. никто не перелистывал их, вот mm -hmm. фамилию свою нашли и быстро подписывать начали, mm -hmm. потому что в ажиотаже, то есть только... Mm -hmm. Прочитать эти документы, что ты подписываешь, mm -hmm. когда вот этот наплыв идет, вроде как все правильно подписано, то есть вы должны подписать конверты. Вот наплыв пошел конвертов, кто там, ага, твоей подписи нет, она вот это подписывает. Ну вот, вот это вот ажиотаж, если бы каждого там вызывали, вот, ознакомься и подпишись, mm -hmm. ознакомься и подпишись. А когда вот этот вот поток, длинный стол и все вот так вот по кругу в бесшабашном порядке подписывают эти документы. Скажите мне, пожалуйста, а от какой политической силы голова комиссии? Вы не можете пригадати? Від партії регіонів. Да. А як її прізвище, не скажете? Ліпєха Олександра Івановна. Ліпєха Олександра Івановна, так? Да. Да? Партія регіонів. А секретар комісії не пригадуєте від кого? Секретарь? Нет, не, не пригадаю. Сейчас. А заступник голови комісії? ВИЧ. Від партії ВІЧ, да? да. А в якому, мі... в якому місці знаходиться ця виборча тільниця? Місто Чернігів, вулиця Деценка, 29. Школа, лі... ліцей, гімназія, там 31. Школа, ліцей, гімназія? 30... Ну, там вона, ну, да -да -да -да. хто як називає, 31. хто ліцей, 31. хто гімназія, да. 31. Школа номер 31, так? Да? Да. Ясно. Ну, добренько, дякую. Я, здається, все данные из вас... Вот, вы мне так хорошо рассказали, я все зрозумів. Дякую.